Как прекратить скрип без разборов и замен плашек? Скрип ламината может происходить из-за множества причин. Перед тем, как устранять скрип, необходимо понять, откуда он происходит. И для этого лучше всего будет вызвать специалиста. Самыми распространенными причинами могут быть: первое, ламинат уперся в стены и выдавливает сам себя. Второе, ламинат напитался водой, разбух и также начинает давить сам себя. И третье, в замки ламината попала пыль либо мусор. Для устранения можно попробовать в замки залить клей либо герметик. Или если увидели, что ламинат уперся в стену, можно сделать в этом месте побольше зазора стены. Но, конечно же, ни один из перечисленных способов не гарантирует устранение скрипа. И поэтому все складывается к одному – вызывайте специалиста.